Практически каждый мечтает иметь у себя дома настоящий камин на дровах, но очень мало кто может это сделать или знает, как это правильно делается. В этом видео мы подробно расскажем весь процесс работы до готового варианта. Сегодня будет видео не из нашего дома. Сегодня мы находимся у моего друга. Меня он попросил помочь сложить ему камин. Мы сегодня будем этим заниматься. Вчера мы уже целый день здесь были. Вот так вот сложили уже. Это мы сделали основание топки. Уже заднюю стенку. Начали зуб делать. И сегодня будем уже сводить дымоход и выводить его в дымоход. Здесь здесь нам нужно пропилить отверстие. Там уже дымоход готов. Выше крыши он сделанный. Все как нужно. Нам осталось тут только завести наш камин. Первое, что мы делаем, это мы выкладываем подиум из кирпича. Он нужен для того, чтобы оторвать топку от земли на необходимое расстояние. Камины бывают разные, то есть камины, которые начинаются прямо от земли, есть камины, которые начинаются повыше, с зольными ящиками, без зольных ящиков, с поддувалом. Очень много видов. Мы делаем простой классический камин, некоторые его называют английским. Он у нас без зольного ящика. Первые 3 ряда мы выкладываем из простого бытовочного кирпича, фундаментного, на раствор 1 к 3. Делаем раствор. 4-й ряд это уже будет дно самой топки, это уже кирпич шамотный, огнеупорный, и укладывается на специальную огнеупорную смесь. Мы взяли смесь Терракот. Нам она очень понравилась, мы ей уже 1 раз работали. Важно очень смотреть, что это именно была смесь для каминов, чтобы там была шамотная глина. На шамотную глину не рекомендуем укладывать, потому что по опыту знаем, что рассыпается, где просто глину с песком мешают, лучше брать клей или смесь. В этом месте мы немного зачистили швы для того, чтобы потом не заниматься этим делом, и размечаем нашу топку. Она у нас будет с небольшими уклонами вовнутрь, для того, чтобы были зеркала отражения тепла инфракрасного внутрь помещения. Кирпичи выравниваем по уровню и обязательно обмазываем со всех сторон. В этом месте очень внимательно следим за тем, чтобы кирпич был промазан полностью и все торцы, швы между кирпичей были промазаны. И после укладки замазываем их снаружи. Так как если на этом этапе не проследить это, потом туда не залезешь и не промажешь, а такой материал, который может потом поддымливать через такие маленькие щелки. Это очень внимательно нужно смотреть. Сразу хочется отметить, что данный камин именно в конкретном доме не будет являться функцией отопления. То есть он несет сугубо декоративную функцию. Когда пришли гости зажечь, посмотреть на огонь, никак не будет связан с системой отопления и не будет нести функции обогрева помещения. Но при желании камин можно встроить в систему отопления и использовать его как дополнительное. Главное еще до начала работ сделать подробный чертеж. Выбор изделия зависит напрямую от вашего площади помещения. Нужно придерживаться рекомендуемых стандартов при составлении проекта, чтобы получить качественный результат. Первым делом требуется определиться с габаритами топки. Чтобы точно их рассчитать, следует произвести замер площади помещения. Пропорция отверстий по отношению к комнате рекомендуется 1 к 50. Если площадь жилья у вас будет примерно 40 квадратных метров, то этот параметр мы делим на 50 и получаем 0,8 квадратных метра. Это необходимая площадь отверстия. Это нужно обязательно запомнить. И это отверстие должно быть пропорциями 2 к 3. На примере, что я вам привел, это были бы размеры 110 на 73 сантиметра. Повторюсь, у нас камин немного меньше, потому что мы не преследуем топить этим наше помещение. Также очень важно правильно выбрать глубину топки. Она очень сильно влияет на тягу, и ошибиться с данным параметром нельзя. Результатом неточности может стать задымление, либо же плохой обогрев. Высчитать значение это очень просто. Оно находится по пропорции 2/3 к высоте.
То есть при том примере, что я вам привел, высота 73 сантиметра составляла, делим на 2, это получается чуть меньше 49 сантиметров. Если в готовом изделии этот параметр будет больше, то тепло будет просто уходить в дымоход. А если меньше, то дым будет задувать в комнату сильно. Еще один очень важный параметр – это сечение дымохода. Он должен быть в 15 раз меньше, чем портал. Это очень важный этап, и если на этом этапе ошибиться, то будут довольно большие проблемы. Здесь также будет влиять, если сделать его очень большим, то все, что вы будете жечь, все дрова, они будут просто улетать в трубу, и никакого тепла не пойдет в комнату. Если же сделать его очень маленьким, то опять же тяги не будет, и все ваше горение будет весь дым идти к вам в комнату, а это может быть отравление угарным газом, то есть над этим очень нужно внимательно просчитать дымоход. На видео вы сейчас видите, что мы подошли к тому моменту, где мы начинаем формировать зуб. Это задняя стенка на высоте примерно 30 сантиметров, она начинает как бы заваливаться внутрь помещения. Это нужно для того, чтобы, во-первых, создать тягу обратную, как бы создает необходимые завихрения перед дымоходом, а также оно служит тепловым зеркалом, то есть оно отражает тепло инфракрасное внутрь помещения. Выбор расположения камина в доме – это довольно важный момент. Есть несколько таких требований специалистов или пожеланий, которые я находил. Первое – это не нужно размещать камин возле дверей и окон. Это может нарушить его нормальное функционирование. Как бы рекомендуется выбирать стену, где нет оконных дверных проемов. Но если окно будет напротив камина, то это наоборот приветствуется. Также обязательно, где вы хотите поставить камин, предусмотреть вывод дымохода, чтобы он не соприкасался ни с какими коммуникациями. И самое главное – это соблюдение правил пожарной безопасности, то есть в месте переходов крыши, где оно контактировать может с деревянными поверхностями, то есть эти места все должны обезопасены быть, то есть противопожарные листы специальные, есть базальтовые утеплители и множество таких готовых решений дымоходов, то есть этот момент нужно очень важно продумать. Портал камина можно перекрывать по-разному. Кто-то использует для этого уголки, кто-то использует, как мы использовали, шпильки, кто-то сверху делает какие-то пластины. Но мы остановились на варианте со шпильками, то есть он эстетически, их не видно металла потом внутри, и довольно крепко получается. То есть кирпич режется на половинку, и в нем мы высверлили два отверстия диаметром 12 мм. Позже это мы все надели на две шпильки. Получается, всю длину портала берем, у нас получилось примерно метр шпильки. И каждый кирпич мы намазываем смесью. Это кирпич шамотный. И надеваем на шпильки, позже мы все это стянули болтами. Если правильно высверленное отверстие, то надевается все легко, но плотно, то есть тоже дырки расшатывать слишком большего диаметра не нужно, потому что шпильки будут болтаться, и тогда перемычка сможет провиснуть. Здесь уже влияет больше как бы плотность, чтобы не было люфта между кирпичом и шпильками. Тогда она вот как останется, как мы ее сейчас зафиксируем, так она и останется. Мы сделали вечером, уложили и оставили до утра засыхать, то есть последующие работы мы уже делали только утром. Но укладывается она очень просто, так же как мы ложили кирпич на ту же самую кладочную смесь, именно шамотную. Она на шпильке держится плотно и не провисает, но важно для дальнейшей работы ей высохнуть. Это мы уже пришли на следующий день.
Кстати, кому интересно, я могу сделать обзор на этот дом. Его тоже я проектировал, то есть здесь тоже нету потолков, дом такой современный. Если хотите, я сниму на него обзор позже и сделаю проект на него. Вот такой у нас уже камин получился по истечении первого дня. Швы мы намеренно замазывали так сильно, чтобы исключить возможность, продымления через них в будущем. Позже, когда уже этот камин будет работать, мы наждачным диском, болгарочкой все пройдем и счистим. То есть он будет выглядеть красиво, симпатично, оно ничему не будет мешать. Но для того, на этапе работы нам выгоднее замазывать все плотно, для того, чтобы исключить всякую возможность, чтобы оно продымливалось. Первым делом при начале работы мы решили немного замазать какие-то щели, которые мы вчера пропустили, а также обложить уже наружные стенки камина, потому что дальше уже нужно будет ложить полку, они нам уже требуются. Если вы хотите камин в своем доме, то лучше место под него рассчитать заранее, так как под него нужно сделать фундамент. То есть сооружение это все-таки весит более тонны, и если его установить на деревянный пол, оно просто провалится вниз. То есть в данном случае у нас залита монолитная плита, она лилась вместе с фундаментом, и там пробурены сваи под него. То есть это место усилено. И это место обязательно нужно усиливать, потому что вероятность разрушения очень большая. То есть даже если у вас деревянные полы где-то, пропилите отверстие и залейте вниз бетоном. Не рискуйте на тонкую стяжку его устанавливать, потому что оно может просто отойти потом от стены, разрушение дымохода, задымление. Это и нехорошо, и опасно очень. На данном этапе мы начинаем монтировать каминную полку. То есть выступ наружу это ее чисто декоративная функция, но внутри она уже начинает сужаться в сторону стены. То есть там получается косая линия, этот дымоход будет наклоняться в сторону стены. Здесь очень важно сделать уже не ступеньками, как кирпичи просто накладывать, а уже вырезать угол под нее. И дальше все последующие кирпичи, которые мы будем ложить, они будут уже иметь такой срез, чтобы дым уже не упирался в горизонтальную поверхность, а направлялся по этому уклону в сторону дымохода. Этот угол наклона, а также наклон зуба нижнего и получается обратный зуб вверх, все размеры каминов довольно просто найти в интернете, подогнать под ваши размеры помещения. Они сильно разнятся, сильно разные, поэтому приводить наши размеры не сильно будет правильно, потому что они у каждого человека будут разные, потому что все помещения отличаются, все размеры топок отличаются, и они все-таки рассчитываются индивидуально. Но есть моменты, которые все-таки следует соблюдать. Хочу отметить, что мы не профессиональные печники, то есть я всего до этого ложил пару каминов и больше основывался на информации из интернета, но забегая вперед, камин горит очень хорошо, не дымит, то есть он функционирует отлично. Если у вас есть какие-то пожелания, это приветствуется, потому что в будущем мы будем ложить еще один камин, то есть в моем доме уже он будет посложней, в нем будет в дымоходе встроенная система воду подогревать, от отопления будет теплоноситель заходить туда. Там будет посложнее, чуть-чуть помуторнее, но постараемся это сделать, чтобы он дополнял систему отопления и подогревал воду, которую греет котел. Здесь на видео уже видно, что дымоход начинает сужаться не только по ширине к стенке, но и по бокам. То есть по бокам мы также самое делаем зарезы на кирпичах и с уклоном их выкладываем.
Но данный этап кладки он довольно сложный, потому что кирпичи норовят как бы завалиться вовнутрь. То есть если у вас небольшой опыт кладки, то лучше сложить 2-3 ряда, дать ему высохнуть. Пускай эта работа растянется на несколько дней, но у вас ничего не осыпется. Потому что вот эти кирпичи, они как бы клюют постоянно вовнутрь. Они как бы висят. И здесь нужно очень аккуратно, потому что клей, он как бы держит, но все-таки не настолько еще сильно. Это сужение мы продолжаем до тех пор, пока мы не уменьшим дымоход до размера, который нам нужно, который мы рассчитывали изначально. То есть прежде этого нужно купить шибер, задвижка такая, которая перекрывает дымоход. Но также они как бы идут стандартных размеров, то есть нам все равно придется дымоход привести к какому-то стандарту. Они идут либо 25 на 25 в среднем, либо 12 на 25. Но еще небольшая такая линейка размеров у них, то есть до нужного нам размера доводим дымоход, то есть сужаем. У нас это заняло вроде бы 5 рядов таких, что последние ряды уже так страшновато было ложить, потому что все так старалось клюнуть вовнутрь. В нашем случае мы заузили дымоход до размера шибера. Размер шибера у нас 14 на 27 сантиметров, что соответствует нашему сечению расчетного дымохода. И на будущее оно нигде не задымливает, то есть лишнее делать больший дымоход, если просто как бы для красоты камин, можно, он как бы будет выдувать и довольно безопасно. Но если вы хотите все-таки получать от него какое-то тепло, то камин слишком широкий дымоход делать не стоит. То есть, я повторюсь, все тепло просто в него улетит, как бы никакого тепла не останется в доме. Все-таки, если вы хотите какое-то тепло от него получить, то размер дымохода нужно все-таки соблюсти тот, который вы рассчитали изначально.
Камин у нас вдвоем из черновой кладки получилось выложить за 2 неполных рабочих дня. Позже этот камин будет облицовываться еще, как верхняя часть, так и нижняя будет обклеиваться специальными материалами для этого. То есть материалы также нужно подобрать правильные, которые не будут трескаться от температурного расширения большого. Вот такой у нас камин получился. Но еще раз хочу отметить, что это его еще не окончательный вариант. Он будет снаружи облицованный. Но это будет уже потом, когда будет производиться отделка в доме. Камин работает хорошо, не дымит. То есть все вытягивает. Все, что мы считали, у нас сошлось. Звук, все, отражатели работает очень хорошо. Мы его работой довольны. Кому понравилось, подписывайтесь, дальше будет интереснее все. Будет отделка в моем доме, будет также камин в моем доме. Будет очень много еще всего. Подписывайтесь. А всем пока-пока.